Каждый дворник мечтает о машине, о хорошей машине. Каждая машина мечтает о дворнике, хорошем дворнике. Точнее, о двух, а иногда даже о трех. Мечтать не вредно, видимо, считают многие водители, и отправляют в корзину все жалобы своего автомобиля, выбирая, что подешевле и что похуже. Страдания в итоге делят с машиной на двоих. Вы знаете, почему владельцы спортивок не страдают от скрипа дешевых китайских дворников, которые так плохо чистят, но зато идеально подходят по цвету? Это первая причина. А это вторая. Находясь в мужском клубе, разве вы услышите, что где-то в подсобке скрип молодых? Стоп, нельзя же так все время. В какой-то момент хочется остановиться, выключить все, что орет, и насладиться окружающей природой, услышать звук моря за шумящей листвой. Подходящий свет — это, конечно, здорово, но для меня важнее отсутствие лишних звуков и хороший обзор.